Киноэпидея на телеканале ЛОД, студии Юлия Бетемира. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Сватова обнаружили тела еще двух погибших военных, а в оперативном штабе определили первоочередные потребности в стройматериалах. С какими проблемами сталкиваются переселенцы круглый стол в Северодонецке? А сейчас подробнее. Для оказания помощи пострадавшим сватовчанам из областного бюджета выделено еще 4 миллиона гривен. Поступил шифер из Днепропетровска на подъезде машины из других регионов. Сегодня должны восстановить движение пассажирских поездов по обычному маршруту. Об этом сообщил руководитель Луганской области Георгий Тука. Также стало известно, что во время расчистки завалов на складах нашли тела еще двух погибших военных. Это саперы специализированных отделений Волынской и Черкасской областей. О последствиях трагедии и потребностях города и населения Сватова говорили на встрече с представителями международных организаций. Заместитель председателя Луганской областной администрации Юрий Клименко сообщил, что на восстановление 20 социальных объектов и жилых домов необходимо 40 тысяч квадратных метров шифера, 3 тысячи квадратных метров стекла, 10 тысяч квадратных метров рубероида и 15 тысяч оконных блоков. Гуманитарные организации готовы помогать всем необходимым, включая помощь профессиональных психологов населению. В городе не прекращают работу три полевые кухни и три палатки обогрева. Этой помощью воспользовались более 800 сватовчан. Не остались в стороне от человеческого горя волонтеры благотворительного фонда «Дорога жизни». Они привезли партию гуманитарной помощи жителям Сватова. При поддержке народного депутата Украины Натальи Королевской, которая и выступила инициатором этой помощи, а также бизнесменов славянской и обычных горожан, закупили все самое необходимое. Здесь будет работать постоянно наш штаб, здесь будут постоянно присутствовать наши волонтеры Дороги жизни, которые будут помогать и с работами, и они везут и пленку, и строят материалы, и продукты питания для того, чтобы сегодня поддержать людей. Но для меня, конечно, это очень важно, это моя малая родина Луганщина, и, конечно, здесь мы все, и все очень переживаем и разделяем те чувства тревоги, которые есть у людей. Привезенный груз распределили по палаткам МЧС, передали Красному Кресту и развезли семьям пенсионеров, инвалидов и наиболее пострадавших горожан. Волонтеры Дороги жизни с весны прошлого года обеспечивают продуктами пострадавшие районы Луганской и Донецкой областей гуманитарной помощью и вывозят на мирную территорию Украины сотни людей. Стараемся помогать людям. Наш благотворительный фонд оказывает помощь переселенцам, так и местным жителям. В принципе, стараемся не оставаться в стороне. И сегодня мы приехали в этот город не последний раз. Мы приедем еще завтра, сегодня выясним, что еще людям необходимо и будем стараться помогать и дальше. Вместе с Натальей Королевской волонтеры посетили четыре пункта помощи людям, стационарные пункты обогрева, а также побывали в квартирах пострадавших от разрывов снарядов. Передавали помощь и, разговаривая с людьми, формировали список следующих гуманитарных грузов. Конечно, нужно максимально мобилизовать абсолютно все усилия, чтобы вот в считанные часы и дни создать людям нормальные условия для жизни. И оказать, конечно, максимально помощь тем людям с ограниченными возможностями, одиноким пенсионерам, которые остались один на один с проблемами. Народный депутат пообещал, что оппозиционное правительство приложит максимум усилий, чтобы оперативно решить вопросы восстановления разрушенного жилья, особенно частного сектора. Об основных проблемах внутренне перемещенных лиц говорили на круглом столе в Северодонецке представители благотворительных фондов и международных организаций. Как проходило обсуждение, знает наша съемочная группа. Представители благотворительных фондов и международных организаций говорили о проблемах инвалидов-переселенцев, о сложностях получения гуманитарной помощи. Организатор круглого стола Вера Шелест отметила, что проблемы накапливаются, как снежный ком, и ждут своего разрешения. Кема? инвалидов-переселенцев, которые требуют особых условий и расселения, и выезда, медицинского сопровождения. Ну и еще одна задача – это донести информацию на ту временно оккупированную территорию, чтобы люди, которые хотят выехать на территорию подконтрольной Украине, имели такую своеобразную как шпаргалку, да, то есть перечень тех адресов, тех гуманитарных миссий, тех контактов, да, которые могут им оказать содействие в этом процессе. Взять студентов, им отказывают в регистрации в качестве переселенцев, это, соответственно, они не имеют права получать пособие. Участники круглого стола в Северодонецке решили приложить усилия еще и к тому, чтобы чиновники в разных регионах не трактовали. Единые нормативно-правовые акты, каждый по-своему. Юлия Тенева, Алена Казак, Пудии. Выбраны, но не уполномочены. На выборах 25 октября на Луганщине выбирали не только депутатов местных советов. На Обсковском и Белокуракинском районах голосовали за депутатов объединенных территориальных общин. Однако экспертам Офиса реформ в Луганской области и самим депутатам до сих пор не ясно, как вновь созданные общины будут работать. Ведь по действующему законодательству они не могут зарегистрироваться как юридические лица. А в первом варианте бюджета Украины на 2016 год правительство о них вообще не упомянуло. Многие полномочия, которые сказаны, что будет обладать еще громада объединенная территориальная, не закреплены в нормативных базах. Но ну, тот же земельные полномочия. Изменения в земельный кодекс не внесены. Поэтому, когда их внесут, тогда будет понимание, как это будет проходить. Это еще не вся информация, подготовленная нашими корреспондентами. Далее в выпуске вы узнаете о таком. Незаконный ЛНР на заправках нет бензина. Боевики заставляют местное население менять украинские паспорта на так называемые республиканские. В Северодонецком сквере имени Гоголя высадили саженцы березы, граба и ясеня. Киевский муниципальный академический театр «Кукол» привез на Луганщину два детских спектакля. Донецкие партизаны в оккупированном пророссийскими наемниками Донецке уничтожили блокпосты казармы боевиков незаконной ДНР. Сделали их зачистку в Жабунках под Донецком и взорвали склад боекомплектов на Путиловке. Об этом говорится в сообщениях от партизан из фронта освобождения Донбасса и Луганщины. Фейсбук передает главред. Также украинские патриоты сообщили, что свою диверсионную работу будут продолжать. Новые подрывы анонсировали на следующей неделе. А тем временем в незаконной ЛНР на заправках нет бензина. Боевики заставляют местное население менять украинские паспорта на так называемые республиканские. А самозваный совмин незаконной ЛНР отменил льготы на проезд. Подробно в традиционном обзоре. В незаконной ЛНР из-за нежелания России помогать не до новая проблема – на заправках нет бензина. Об этом корреспонденту Луганского радара сообщили местные жители. Так топливо отсутствует на заправках оккупированных Первомайска, Стахана, волчевская и Луганска. При этом, по словам работников АЗС, в псевдореспублике будет существенное подорожание бензина до 70 рублей за литр. Хотя в Ростове-на-Дону, откуда и привозят ГСМ в незаконную ЛНР, цена на бензин на уровне 33-37 рублей за литр. Боевики не понимают, почему братская к ним Россия больше не поддерживает их деньгами, техникой и топливом, а главари террористов не пропускают дня, чтобы внушать, что Российская Федерация скоро заберет их в свой состав и русский мир восторжествует. Самозванное руководство пытается таким образом сдержать бунт вооруженных подопечных – если боевики осознают окончательно, что поддержки не будет, остановить их не смогут. Незаконный ЛНР меняет паспорта. Сотрудников пенсионного фонда в Свердловском районе требовали насильно поменять украинские на паспорта псевдореспублики. Об этом сообщает информатор. По словам закрытого источника, чтобы сохранить украинские документы, люди вынуждены написать заявление об утере украинского паспорта. Также сотрудникам пенсионного фонда в ультимативном порядке обязали заключить контракт с так называемой ЛНР. Всех, кто отказался, увольняют делают это главари террористической псевдореспублики, чтобы показать мнимую численность своих сторонников. При каждом удобном случае на любом митинге при виде телекамер российских пропагандистов самозванное руководство с пеной у рта доказывает, что местные жители их полностью поддерживают. Самозванный совмин незаконный ЛНР отменил льготы на проезд. В частности, министры-сепаратисты не продлили льготы на проезд в общественном транспорте для жителей Красного Луча. Об этом сообщает сайт страна МЮА. Действие постановления об утверждении перечня категорий граждан, имеющих право льготного проезда на наземном пассажирском маршрутном транспорте, общего пользования не пролонгировано, сообщает пресс-служба самозванной Красного Луча. Теперь в городском и пригородном автотранспорте льготная категория граждан будет оплачивать проезд в полном объеме. Это с тем учетом, что ни зарплат, ни пенсии людям так и не выдали. А тем временем главарь террористов незаконной ЛНР Игорь Плотницкий решил вопрос выделения новых автобусов на маршруты по оккупированной территории. Так как удалось отжать только три новых автобуса, делить их среди всех оккупированных городов нелегко. Поэтому предводитель новорусской духовности решил, маршрутку получит тот, кто лучше спляшет или станцует. Пускай ваши Люди вашего района завоюют право получить хотя бы один нормальный автобус. И завоюют это право в борьбе художественной самодеятельности. Значит, месяц мы готовим, готовитесь. И с 1 декабря, пожалуйста, разработ... Марина Викторовна отвечает за это. Разработаем и посмотрим. Первых три призовых места получат по одному автобусу. Четвертый год подряд на одной из площадок Северодонецка, где планировали построить торговый центр, местные активисты благоустраивают сквер имени Гоголя. Теперь это любимое место отдыха горожан, и каждую субботу здесь кипит работа. Последняя была особая – высадили саженцы березы, граба и ясеня. Как это было, видели наши корреспонденты. В течение четырех лет северодонецкие активисты от мала до велика наводят порядок в сквере имени Николая Гоголя. На первых порах собирали людей через городской сайт. Поначалу приходило до 40 человек, а сейчас тут работают даже коллективы некоторых предприятий. Самыми памятными для всех были август, октябрь прошлого года. После освобождения города, знаете, как-то нас больше стало. Захотелось мирной жизни, захотелось, вот знаете, вот, чтобы было красиво, чтобы детям где было. И вот как раз э, после освобождения плитку положили, э, и... И в прошлом году осенью, ну, очень много людей было. Северодонецкие активисты создали план реконструкции сквера. Городская власть помогла проложить растительную систему. Тротуарной плиткой выложили дорожки. Нынешней осенью провели акцию «Посади свое дерево». Высадили березы, грабы, ясени. Удалось привлечь и местный бизнес, ведь стоимость одного саженца не менее 200 гривен. Давали нам деньги на обрезку деревьев, мы делали здесь обрезку деревьев. Они нам давали деньги на закупку чернозема, на закупку растений, значит, на оплату воды. Под проект «Гоголь сквер. Место встреч, надежд и мечтаний» севердончане выиграли грант 240 тысяч гривен. Уже объявили конкурс на создание малых архитектурных форм. Как уверяют активисты, здесь будет галерея персонажей великого прозаика, драматурга и поэта. Іван Полупанов, Ніколай Резниченко. Події в Луганської область приїхав Київський академічний муніципальний театр Кукол. В Сєвєродонецькій на Вапскові на Вайдарі Попасне артисти показали два спектаклі для дітвори. Для тих, хто постарше, Наталку Полтавку, а для самих маленьких лісічку сістрічку. Ми дуже вдячні керівництву театру за те, що вони підтримали нас і привезли український продукт. Мы про подальше співпрацю. В Катаре на чемпионате мира по легкой атлетике среди спортсменов с нарушением опорно-двигательного аппарата наш земляк Николай Жабняк завоевал бронзовую медаль. В секторе для метания диска он показал результат 52 метра 17 сантиметров. Он один из воспитанников тренера детской юношеской школы для инвалидов Римы Старостиной. Сейчас школа обустроилась в Кременной. И в продолжении выпуска новости за рубежом в России ожидают дефицит мяса, молока и сыров в 2016 году. Об этом сообщает РИА Новости со ссылкой на счетную палату. В рамках импортозамещения Российская Федерация недополучит объемы мяса, молока и сыров из-за запрета на импорт сырья из ряда стран-членов Евросоюза, а также Норвегии, США и Канады. Проблемы также возникают и с потребительским спросом. Россияне отказываются покупать некачественные российские аналоги зарубежной продукции. Люди считают, санкции, которые ввел Путин, только вредят простым россиянам. Вслед за качественными зарубежными продуктами россияне могут лишиться и качественного программного обеспечения. Зарубежные it компании обвинили власти Российской Федерации в ограничении свободной конкуренции. Об этом сообщает ZNUA. Ассоциация европейского бизнеса обратилась в правительство России с просьбой перенести как минимум на полгода вступление в силу закона, который обязывает государственные органы с 1 января 2016 года обосновывать закупку иностранного программного обеспечения. Также осложнит положение иностранных IT-компаний Компании постановления российского правительства, которое допускает возможность закупки их программного обеспечения для государственных нужд только в случае отсутствия отечественного аналога. Проблема в том, что даже если такой аналог есть, он значительно уступает в качестве, говорят эксперты. Власти России предпочитают по этому вопросу отмалчиваться. И о погоде на 4 ноября в Луганской области облачно с прояснениями, без существенных осадков. Ночью и утром местами туман, ветер северо-западный 3-8 метров в секунду. Температура воздуха ночью плюс 1,6 градусов, днем 7-12 градусов тепла. В Северодонецке ночью плюс 3-5 градусов, днем 9-11 градусов тепла. В Луганске температура ночью плюс 3-5 градусов, днем 10-12 градусов тепла. На этом все. Самая свежая информация о событиях в Луганской области на сайте Lotal.ua и в новостях Радио Пульс. Обязательно встретимся на нашем канале. Я желаю вам только хороших новостей.